Всем привет-привет, мои дорогие любимые! Добро пожаловать на мой канал Diamond Dream. Меня зовут Марина, кто у меня на канале впервые и не знаком со мной. И сегодня хочу сделать для вас мой традиционный расклад, что стучит, что гремит, что на пороге стоит, двери открывает, в дом входит. Вот давайте посмотрим эту важную тему. Отвлечемся от тематики взаимоотношений с мужчинами и посвятим время себе любимым, посмотрим, что же идет в нашу жизнь, на что хотят обратить внимание Таро, как нас поддержать, где что-то важное нам подсказать. Благодарю вас, мои дорогие, традиционно за донаты. Огромное спасибо каждому, кто таким образом поддерживает меня, мою работу, за лайки, за комментарии, за подписки, за любой способ поддержки моей работы. Люблю вас всех очень искренне и нежно. Сосредоточьте свое внимание, пожалуйста, на себе любимых. И сейчас будем начинать наш расклад. Мои дорогие, в связи с ситуацией на YouTube, вы знаете, да, что сейчас в России происходит с YouTube. Мне очень жаль, чрезвычайно жаль, потому что это замечательная платформа, которую я очень люблю, и на самом деле это моя основная платформа. Сразу хочу вам сказать, что я не собираюсь с нее уходить. Очень много получила писем с просьбой: не уходите, Мариночка, с YouTube. Ни в коем случае я не буду уходить, конечно же, отсюда. Но поскольку у многих есть проблемы с YouTube, я предлагаю вам подписаться на мои дополнительные площадки, где представлен мой бренд, где я выставляю свои видео для просмотра. Это Рутюб, это Яндекс.Дзен, особенно приглашаю вас на Яндекс.Дзен, потому что у меня там канал с галочкой, я веду там активно канал, и, в общем-то, туда делаю акцент, можно сказать. ВКонтакте, Телеграм-канал, платформа Нум, она новая, но весьма-весьма удобная, возможно, разовьется когда-то, пока там еще единица людей, но, тем не менее, приглашаю вас и туда. И надеюсь, что у нас с вами все будет хорошо. Да? Надеюсь и верю. И расклад наш, надеюсь, это тоже подтвердит. Итак, что такое справедливость? Справедливость – это о том, что вы вот такой по жизни человек. Вы человек честный. Да, конечно, в неких ситуациях иногда, кто-то чаще, кто-то реже, нам приходится подстраиваться под ситуации, под людей, возможно, где-то солгать, где-то приврать, где-то, может быть, просто не сказать правду или что-то откровенно. Это жизнь, и мы все люди, да? Но если брать глобально, если брать масштабную такую характеристику, глубокую, глубинную вас, то вы очень честный человек. Вы внутренний, честный, справедливый человек. У вас это заложено от природы, генетика у вас такая, возможно, и воспитание, конечно, не для всех, но может быть воспитание. Вы такими родились, и вы по жизни такими идете. Вы стараетесь все же жить по принципу, как и стоит каждому из нас жить. Не суди, да не судим будешь. И взвешивать за и против, и не слишком в крайности бросаться. Если с вами это происходит, то значит все-таки еще недостаточно у вас кармического опыта набрано, так сказать, или же, может быть, просто вы слишком эмоциональны. Но внутренне вы склонны к тому, чтобы взвешивать равноценно и равноправно ситуации, качество людей, обстоятельства и принимать очень взвешенные, мудрые решения. Вполне возможно, что для многих из вас прямо сейчас в вашей жизни назрел как раз вот тот момент принятия важного решения, и вам говорят: взвесьте за и против, взвесьте хорошие черты и не очень позитивные этой ситуации или этих обстоятельств для того, чтобы принять очень мудрое решение. Для некоторых из вас здесь может стоять вопрос брака, не дай бог, но развода, или вообще отношений глубокого порядка. Также оформление документов, возможно, покупка жилья, или куда-то переезд, или смена работы, или еще что-то. По аркану справедливость могут быть вот такие перемены и всякие дела, возможно, даже и волокита, связанные с документами. Это может быть сейчас и может предстоять в ближайшее время. Вот такая энергетика общая для всей аудитории. Теперь давайте посмотрим, как вас сейчас показывают, в каких вы лично энергиях сейчас находитесь. Да, у вас на пороге перемены, и очень серьезная. Посмотрите на эту даму, как она стремительно смотрит
вперед, она едет, уже позади развивается у нее красивый шарф, и она вся увлечена этой поездкой. Вам либо предстоят перемены в ближайшее время, либо уже это с вами происходит. Вы в энергии движения. Возможно, в ближайшее время судьба откроет для вас некие новые перспективы. Собирайтесь в поездку, собирайтесь и езжайте. Собирайтесь переезжать, значит, очень хорошо. Нужно это делать, потому что это очень позитивный аркан именно на такие вещи. Хотите в жизни перемен? Все в ваших руках. Берите свою жизнь в свои руки, она и находится в ваших руках, и осуществляйте эти перемены. Вы человек, не стоящий на месте, вы человек развивающийся, и если вы вдруг почувствовали себя как лягушка в болоте, ква-ква-ква, все, значит, пора из этого болота выходить, садиться в свою колесницу и вперед, вперед. Что стучит? Что стучит сейчас на дороге вашей жизни? По дороге вашей жизни идет навстречу вам, и вы слышите стук уже вот-вот. Те зрители, которые сегодня смотрят этот расклад, обладают невероятной силой, как энергетической, так и силой знаний. Знаний сокровенных, вселенского масштаба. Эти знания, Эльдорадо знаний, даны вам от природы. Бесконечно богатый потенциал знаний. Вы человек, который успешно может работать с энергиями, работать с людьми, с психологией, психологией отношений, вообще в принципе психология, целительство. Быть учителем, кстати, можете успешно обучать чему-то. И вообще тайны Вселенной, они внутри вас. Все ответы на все вопросы, на все загадки, которые нам может преподнести жизнь и Вселенная, все ответы внутри вас. Если вы идете за подсказками в Таро, вы не зря это делаете, потому что Таро – это великолепный инструмент самопознания, раскрытия своих способностей и возможностей. И вот как раз вы находитесь на пути к раскрытию своих способностей и своих безграничных знаний. То, что вы смотрите расклады Таро, это исключительно вам на пользу. Самое главное – правильно использовать любой инструмент, в том числе экологично использовать Таро как инструмент раскрытия вашего внутреннего потенциала. Так что вы не зря сегодня на раскладе Таро. Вы можете успешно заниматься всеми теми вещами, о которых я вам сказала. И также, конечно, эзотерикой. Эзотерические знания раскроются для вас во всем богатстве, если вы этого захотите. Так же, как и знания психологии. И в очень многих сферах, в принципе, в любой из сфер, которую вы выберете, даже не перечисленных мной, вы можете раскрыться как прекрасный специалист. Это стучит в вашу жизнь. К вашим дверям уже скоро подъедет на этой колеснице. Вы, возможно, это чувствуете. Не зря же сегодня смотрите этот расклад. Может быть, давно увлечены темой Таро. Кто-то из вас присоединился к тематике Таро вот буквально недавно. Неважно, но у всех у вас огромнейший нераскрытый потенциал. Также в вашей жизни есть некие скрытые вещи, тайны, загадки, скрытая информация, то, чего вы не замечаете, но, возможно, о чем подозреваете. Или как предчувствие у вас идет, что что-то может произойти, какая-то тайна открыться, что-то, тайные знания, да, конечно, безусловно, но еще что-то у вас может быть, предчувствие, предвкушение того, что что-то для вас станет явным. И это действительно в ближайшее время станет для вас явным. Что гремит, что уже совсем близко к вашему дому сейчас. А ваш дом – это ваше тело, сосуд для вашего бессмертного духа, прекраснейшего. Итак, что стучит? Стучит то, что, опять-таки, назрел момент. Не забывайте, что у нас на дне колоды выходила справедливость. Это о том, что какой-то кармически важный момент сейчас в вашей жизни подходит этот момент очень близко, вплотную к вам. И вот это событие заключается в том, что вам необходимо сейчас проработать
понять, что такое проработать? Это вытащить, так сказать, на поверхность, понять, осознать, что происходит на самом деле, принять этот факт и отпустить, да? Сепарироваться от какой-то ситуации. Так вот, настал момент вам проработать свои страхи, свои блоки, свои комплексы. То, что вас, возможно, давно мучило. Что-то, какая-то ситуация, связанная либо с какой-то сферой вашей жизни, либо с каким-то человеком, приносит вам много переживаний. Вы вообще, в принципе, можете быть вот таким человеком, сочувствующим, соболезнующим, переживающим. У вас есть страхи, вполне возможно связанные с ситуацией напряженной, которая сейчас сложилась и в мире, и в определенных странах, сами понимаете, да? Может быть, это ситуация, связанная с вашими любовными отношениями, или же с неуверенностью в себе, с недовольством тем, как развивается ваша жизнь, или еще что-то. Но больше здесь, конечно, речь идет о ваших как осознанных, так и подсознательных страхах. Вот эта тема, она прям назрела для того, чтобы вы ее хорошенечко сейчас проработали. Для этого огромное количество есть информации в том же интернете, книги, ваш жизненный опыт. Как эти страхи из себя вытащить, пережить их, и блоки, и негативные установки, и отпустить, и сепарироваться, стать свободной, сепарироваться от негатива, от своих же страхов и своих зажатостей. Это у вас вот уже стучит. То есть вы понимаете, что это нужно сделать для того, чтобы расправить крылья и вот так шикарно, быстро и стремительно лететь вперед. И какая-то ситуация может сейчас в вашей жизни вас к этому подтолкнуть. Возможно, вскрытие некой тайны. Вас может заставить пережить сложные моменты, возможно, у кого-то даже усугубить эти сложные моменты, которые вы и так переживаете, но в любом случае это будет вам на пользу, потому что таким образом вы сможете проработать те вещи, о которых мы сейчас с вами поговорили. Что на пороге стоит? На пороге стоит... На пороге стоит стремительное развитие событий в позитивную сторону. Колесница вашей жизни сейчас, в ближайшее время, резко сделает поворот. Возможно, вы едете в правильном направлении, но чуть-чуть, возможно, не под тем углом. Да? Так вот, в ближайшее же время, очень-очень скоро, ваша колесница под влиянием попутного ветра или же правильного указателя, который выставят для вас высшие силы, полетит в правильном направлении. То есть начнут происходить очень позитивные перемены, связанные с вашим карьерным развитием, вашей личной жизни, вашем здоровье. Допустим, здоровье на лад пойдет, на укрепление, на улучшение или еще что-то. Очень много может быть здесь сфер жизни в этом задействованных, да, в этом аркане. Но самое главное это то, что пойдут быстрые улучшения. И причем очень хорошо, если вы в вашей жизни будете кооперироваться с кем-то еще, с какими-то людьми. Знаете, что есть люди, которые вас поддержат, которые дадут вам подставят свое плечо для того, чтобы вы могли опереться на него. Если скажете, никого вокруг меня нет, это не так. На самом деле такие люди есть, которые могут вместе с вами командно работать, вместе, возможно, решать какие-то вопросы, проблемы, подставить вам свое плечо, да даже просто выслушать вас, когда вам плохо. И вот этих людей не надо от себя отсекать, а нужно, чтобы они были рядом с вами и их помощь принимать. И такие люди, даже если вам кажется сейчас, что их нет, значит, они придут. Для того, чтобы вас поддержать. И для того, чтобы вместе выполнить ту работу, которая принесет пользу и вам, и им. Как командная работа здесь идет. Если у вас свой бизнес или вы мечтаете создать свой бизнес, то значит вам говорят о том, что вы сможете собрать команду из таких людей, с которыми вы сработаетесь. Если вы чувствуете себя одиноко, значит жизнь вам подарит новые знакомства или же предыдущие знакомства. Те люди, которых вы уже знаете, повернутся к вам по-другому. Да? Вы, возможно, думали, что они там вас как-то не очень хорошо к вам относятся, или вы им не очень доверяли. А они покажут себя так, что вы поймете, что на этих людей там можно положиться на самом деле. И, конечно, новые люди в вашу жизнь придут. Здесь речь идет о том, что вам вообще надо очень мощный поток энергии направить в сторону своего развития, я бы сказала, социальной реализации. Это очень важно, потому что вот эта карта – это карта мощного, быстрого, яркого процесса реализации, самореализации.
Социальная реализация имеется в виду, когда вы что-то делаете. Давайте я объясню, что именно я сейчас имею в виду. Социальная реализация может быть очень разной, когда вы полезны обществу, когда вы полезны людям, приносите пользу, да, и получаете за это признание, что очень важно, это является мотивацией для того, чтобы развиваться дальше, а также, конечно же, финансовые плюшки хорошие, открываются финансовые потоки, и вы прекращаете финансово нуждаться. Вы не думаете о том, что вам завтра покушать и во что одеться, потому что деньги будут идти сами собой. Но для этого нужно вот этот момент решить. Мы уже с вами его обсудили. Подсознательные страхи, комплексы убираем. Подключаем команду единомышленников, то есть не отказываемся от помощи и взаимодействия с другими людьми. И тогда события начнут развиваться очень быстро, практически стремительно, ведя вас к успеху. Что двери открывает? Что двери открывает? О, многие из вас чувствуют себя сейчас как птица в клетке. Как будто, вот смотрите, девушка стоит вся огороженная мечами. И на самом деле она может открыть двери, у нее там дверца есть, и выйти, но она этого не делает. Она, с одной стороны, может быть, даже где-то в чем-то себя и комфортно чувствует, огороженная этими мечами, как защита, как защитная броня. Но если она не выйдет из этого забора, из мечей, ведь она же не сможет идти дальше, она не сможет получать новые эмоции и впечатления, она вообще просто будет стоять на месте, и ничего в ее жизни происходить не будет. И совсем на пороге уже двери открывает, да? Стучит, гремит, на пороге стоит, двери открывает. Ситуация, когда вы наконец-то сможете из-за этого забора выйти. Когда вы протянете руку к калитке, откроете ее и выйдете. И пойдете вперед. То есть вы выйдете из ситуации своих же собственных ограничений, из круга замкнутого своих ограничений. Возможно, вы выйдете даже из некого круга замкнутого, который у вас сейчас в жизни существует, присутствует, то ли в вашей работе, то ли по финансам, то ли в карьере, или же в личных отношениях. Вы чувствуете себя как птица в клетке, реально, как будто вам что-то не позволяет действовать. На самом деле здесь больше вы себе не позволяете действовать. Но если вы сделаете вот это все, а вы сделаете, то, конечно, здесь все сложится наилучшим образом, и из этой клетки вы выйдете. Вот вы реально сидите в клетке. Посмотрите на этот аркан, и вы поймете. Вы сидите в клетке, выйти можете. Так что давайте, открывайте дверцу и выходите. Из этого круга, квадрата ограничений необходимо выходить для того, чтобы насладиться красотой мира. Что входит в ваш дом? Ну, что-то вот сегодня на раскладе точно присутствуют люди, у которых есть странная, необъяснимая тоска почему-то или кому-то, или вы от кого-то зависимы очень сильно, или же вы просто не слишком-то верите в себя, в свой успех, в то, что возможно счастье, в то, что возможно там финансовый успех, или счастливая любовь, или еще что-то. И вот эта тоска, она очень многими из вас часто овладевает. Что в дом входит? Вообще, на самом деле, если перевернуть этот расклад, да, с этой карты и пойти обратно, потому что развитие это как раз у нас обратное, да, по времени. Что в дом входит? Я могу вам сказать, что сейчас вы находитесь вот в таком состоянии. Очень многие из вас. Возможно, прям не все, но каждый из вас иногда чувствует эту странную тоску, как будто как вот кошки когтями по душе скребут. Или взвыть на луну хочется. Если вы к кому-то или к чему-то привязаны. Или вам чего-то в жизни не хватает, и вам кажется, вы чем-то обделены. Смотрите, идем дальше поступенчато, да? А почему это происходит? Это происходит потому, что, мои дорогие, вы сами себя... Да, обстоятельства могут быть, конечно, которые вас ограничивают. Но здесь очень многое зависит от вас. И от того, выйдете ли вы из своих собственных ограничений или нет. Да? Откроетесь ли вы миру, станете ли вы больше доверять людям, потому что в вашем окружении есть люди, которым доверять можно. От этого зависит ваш успех. Насколько вы проработаете свои страхи, свои комплексы, свои обиды, кстати говоря, насколько хорошо вы это сделаете. Только Верховная Жрица по-настоящему мудрая
обладающая знаниями, вселенскими, сакральными знаниями, она может это все сделать весьма и весьма успешно. И тогда потенциал ее знаний, потенциал ее возможностей раскроется. И, наконец, ведь у нас же получается по хронологии сначала вот это, да, а потом все остальное я просто наоборот начала читать. А если взять стартовую точку, то это вот эта точка. И, наконец, в результате всего этого процесса посмотрите, где вы оказываетесь. Вы оказываетесь в золотой колеснице и летите навстречу своей мечте. Это ощущение счастья, это ощущение полета души. И еще на что хочу обратить ваше внимание. Здесь, конечно, сидит эта императрица, она одна. Рядом с ней нет императора, но она обязательно своего императора встретит. Потому что она летит в этой колеснице навстречу мечте, и она летит навстречу своему счастью. И, конечно же, на этом пути она встретит своего императора. И дальше они поедут вместе. Вместе в шикарной золоченой колеснице. Вот так. Так что ситуация у нас такая, девочки мои и мальчики, мои дорогие. В таких энергиях вы сейчас находитесь. И именно это нам показывают. О чем хотят вас предупредить сейчас? Если что-то, о чем вас хотят предупредить. Многие из вас испытывают душевную боль. Вот сегодня вы пришли на этот расклад, у очень многих из вас есть боль из-за чего-то. Какая-то душевная боль, с чем бы была ни связана. Но сердце ранено. Или сейчас, или в прошлом. Возможно, раны уже зажили, затянулись, но у кого-то из вас кровоточащие раны присутствуют здесь. Сердце неспокойно либо было в прошлом, либо сейчас вы находитесь в таком состоянии. И вот вам здесь идет указание, так сказать, на то, да, рекомендация. Подумайте об этом, насколько вы внутренне чувствуете себя счастливыми, и не переживаете ли вы попусту очень часто из-за мелочей, а также из-за людей, которые недостойны того, чтобы вы вообще о них... Ну, не хочу говорить так, да, о людях, люди все хорошие, но ситуации, связанные с этими людьми, не слишком ли вы много переживаете об этих ситуациях, связанных с какими-либо людьми? Вы вот склонны себя накручивать, это точно. Это точно. Эмоционально впадать в зависимость от людей и ситуаций. Вот над этим надо серьезно подумать и поработать. Какой сюрприз готовят для вас высшие силы? Понятно, что нам четко прямо сейчас так уж не скажут, потому что это сюрприз, но это, девочки, победа. И мальчики тоже, потому что мальчики тоже смотрят расклады, конечно же. После некого периода застоя, затишья, возможно, даже вашего состояния разочарованности и неверия в то, что возможно какое-то более благоприятное, яркое, интересное развитие событий в вашей жизни, в любой абсолютной сфере вашей жизни. Здесь идет прямо, я бы сказала, прыжок на пьедестал. Вот эта карта – это карта победителя. Это карта человека, который получает как раз и социальное признание, и получает какую-то очень важную, так давайте и назовем, победу в любви. Допустим, женщина долгие годы ждет, когда ее любимый мужчина наконец-то начнет действовать или скажет, что любит, или еще что-то, окружит ее забота, и наконец-то она это получает. Или же вы давно мечтали осуществить некую свою мечту, проект, наконец-то у вас это получается, и вы чувствуете вкус победы, потому что вы это сделали. Или же вы, в принципе, какое-то достижение такое крупное идет в вашу жизнь, что вы по-настоящему почувствуете вкус победы. А вкус победы – это абсолютно пьянящий вкус. Главное не зависать потом надолго в зоне комфорта и на своих лаврах. Потому что если это случится, то прогресс прекратится, и потом уже сложнее будет прыгнуть до следующей победы. Да? Поэтому понаслаждайтесь этим успехом, и затем... Опять период отдыха, как у всех нас. Смотрите, показывают человека, который отдыхает после победы, а потом он пойдет вперед. В общем, сегодня у нас на раскладе мало того, что люди, обладающие невероятным арсеналом знаний и мудрости, это еще и люди, которые любят побеждать, и победа приносит серьезное чувство удовлетворения. Вот это как раз в ближайшее время вас ждет. Самое главное – сделать вот все то, о чем мы с вами поговорили в начале расклада и вообще в течение расклада. И даже не сомневайтесь, что венок на вашу прелестную голову победителя будет водружен. Или корона, как хотите.
Вот такой у нас сегодня получился расклад, оптимистичный весьма. Хотя, конечно, с определенными сложностями и трудностями, но в этом и заключается задача Таро. Показать нам, что на самом деле происходит, дать нам понимание, что же происходит. И я надеюсь, сегодня информация была для вас полезна. Буду очень благодарна вам за лайк, за теплый комментарий под моим видео. Я же всех нежно люблю, целую, желаю всем счастья, любви, добра, гармонии, вдохновения и, конечно же, защиты и покровительства высших сил. Пока-пока, мои драгоценные. До следующего расклада.